Так вони ж сказали, виходьте, нічого, мені ничего не дали забрати. Слышишь, что он говорил, сейчас ты, типа, да. получишь. Начали все выносить. от Выкидывать Нет, нет, они, они без ничего, они без исполнительной службы, они без ничего.

я понимаю, вас все устраивает при Донецкой власти. Судебные исполнители, там прокурор города. 16 есть, все хорошо. Где сейчас Зачем мне судебный исполнители, если вот два с половиной года. Ну вот зачем помещение, потому что сидишь там в Смотрите. Вот, Лер, надо было или участвовать в приватизации, или арендовать помещение, разместить персонал. Что ты этого не делаешь? Ты сидел в чужих помещениях два половиной года без каких денег. Ты мне закошмарил 16 юристами и прокурорами. Расскажи персоналу, как оно происходило. Это помещение, помещение Тебе оно принесет? Город. Городом разберем. Я понимаю, что произошло. Придут, город. я передам плак. Ну да, что ты так... Мужчина, вы у нас же ночные Зачем О, вы в некотором состоянии пожалуйста. еще? Да. Тихо. Тихо. Вы меня впускаете или не выпускаете? Вы Понюхайте, да, да, товарищи, от него алкоголем да, да, да. розит просто. Теперь. Для храбрости можно. Ребята, да, у вас помещение, занесите туда документы. Да. Не теряй бумажки. Не тыкайте, пожалуйста. Ну что да, случилось? Это у это наше рабочее место. Открытуйте. не ломайте, да, это да, же имущество. Это имущество Украины. Да, да а ты что? Помещение мое. Кто вам это сказал? В судебном порядке нужно да. разбираться ну, решение в суда в селении Куда будете заселяться? А вы на селении, потом, Люди на улице тут решение в селении? Блин, ну нужно вызвать милицию Не трезвого товарища задержать а разбираться в суде Конечно. Законы у нас есть в государстве? Законы действуют какие-то? Мужчина, законы есть в государстве или что мы тут делаем? нет я иду на работу, меня не пускают. Половина открыта, ну, не половина, Системники 3, не все считал. здесь. Нет, я иду за потому под водой они сейчас полежат, им будет конец. Нет, я вам готов показать здесь. два системника открытые. Все системники здесь. Никто ничего с вами не уничтожает. А просто сдаться мы у уже. Я предлагаю прямо сейчас перечитать ему. То, что вы побить успели? проваджение все что хочешь архив документации за прошлый год все показывают вот он открытый открытый все тут на месте не все тут на месте кто скажет мирные грузчики что они искали что они изъяли Не окна пооткрывали. Окно у нас. Пожалуйста, решение суда. Так, крупным планом сними. Ну, то есть все глубокой все пойдем потому что тут Куда, да? Пропажа головных дел. И ну, куча головных дел, которые